Уважаемые коллеги, я бы хотел поговорить с вами о том, как стоматологу начать лечить обструктивное апноэ сна и храп. Профессионализм нашего сомнологического сообщества растет с каждым годом, и все больше сомнологов ищут, кому направить своих пациентов для изготовления внутриротового устройства или КАПа. В то же время все больше стоматологов интересуются стоматологической медициной сна как новым перспективным направлением. Однако на пути как тех, так и других возникают препятствия, из-за которых не получается организовать сотрудничество, а как следствие эффективное лечение пациентов с нарушениями дыхания во сне. Часто сомнологи физически не могут найти стоматолога с достаточной квалификацией по медицине сна, так как специалистов действительно очень мало. В свою очередь, развитие стоматологического направления замедляет то, что многие сомнологи ограничивают показания к применению внутриротовых устройств и назначают их очень редко, в то время как стоматологическое лечение обструктивного апноэ сна уже признается некоторыми организациями терапией первой линии наряду с СИПАП. У стоматологов другие проблемы. В России нет учебных программ по стоматологической медицине сна, а обучение за рубежом достаточно затратно. Многие стоматологи не знают, где заказать внутриротовое устройство и что вообще есть такая возможность. Нет четкого понимания, как именно следует взаимодействовать с сомнологами и лор-врачами. При этом знания большинства стоматологов в вопросах медицины сна достаточно общие и сводятся к тому, что для нормализации проходимости дыхательных путей необходимо провести правильное протезирование или ортодонтическое лечение, а внутриротовые устройства, выдвигающие нижнюю челюсть, воспринимаются негативно, как что-то противоестественное и способное принести вред. Такой психологический барьер есть практически у всех стоматологов. Нас учили, что так выдвигать нижнюю челюсть нельзя, что при этом обязательно случится какая-то катастрофа с суставом или мышцами. Однако никто это не проверял. Честно говоря, и у меня было неприятие в первые недели, а может даже месяцы, когда я впервые видел, как проводит стоматологическое лечение апноэ сна. Особенно, когда мой наставник, доктор Корея, определял терапевтическое положение челюсти. Я ждал, что после этого пациент придет и скажет «Доктор, it hurts». Да, они говорили по-английски. Но вместо этого приходили только благодарные пациенты. В общем, катастрофы я так и не дождался. И после того, как я перестал мыслить по старым шаблонам, мой руководитель, доктор Корея, открыл для меня целый новый мир в стоматологии. Своей же целью я считаю наладить сотрудничество между сомнологами и стоматологами. А задача настоящего видео – ответить на самые часто задаваемые вопросы и предоставить практическую информацию, с которой стоматолог уже завтра может начать лечить нарушения дыхания во сне внутриротовыми устройствами. Мне бы очень хотелось, чтобы сомнолог, где бы он ни находился, мог подойти к своему стоматологу, показать эту презентацию, сказать, куда обратиться за помощью и тем самым дать своему пациенту еще одну альтернативу лечения в виде индивидуально изготовленной КАПы. Или чтобы руководитель клиники мог эффективно и безопасно внедрить в практику стоматологическое лечение нарушений дыхания во сне. Для этого я постараюсь ответить на следующие вопросы. Зачем сомнологу направлять своих пациентов к стоматологу? И зачем стоматологу лечить обструктивное апноэ сна и храп? Как стоматолог может помочь этим пациентам? Какими знаниями и навыками должен обладать стоматолог для лечения нарушений дыхания во сне? Какой алгоритм стоматологического лечения апноэ сна и храпа и какие конкретно действия нужно выполнить стоматологу? А также, что не следует делать стоматологу при лечении этой патологии? Перейдем к первому вопросу. Очень важно подчеркнуть исключительную важность сомнологов. Уважаемые коллеги, вы являетесь двигателем прогресса в стоматологической медицине сна, так как от вас зависит, придет к нам пациент за КАПой или нет. К сожалению, сейчас большинство сомнологов совершенно спокойно обходятся без стоматологов. Пациентам со средней и тяжелой степенью апноэ и выраженными клиническими проявлениями успешно назначается СИПАП-терапия. А пациентам с неосложненным храпом и легкой степенью апноэ объясняют, что угрозы для их здоровья сейчас нет и дают общие рекомендации по типу соблюдения гигиены сна, упражнений для мышц глотки, избегания сна на спине, контроля веса и отказа от вредных привычек. Иногда пациента направляют к лор-врачу. Думаю, ни для кого не секрет, что общие рекомендации для большинства пациентов неэффективны по той причине, что они не соблюдаются. Они соблюдаются, потому что страдающие апноэ не получают от них быстрого результата. Все хотят волшебную таблетку.
При этом сомнолог обязательно рекомендует пройти повторное исследование через год, чтобы не пропустить усугубление ситуации, при котором уже можно будет успешно назначить СИПАП-терапию. Фактически, если не предлагать лечение нарушений дыхания во сне индивидуальными капами, огромный пласт пациентов остается без эффективной терапии, даже после посещения сомнолога и проведения исследования сна. Таким образом, сомнологу следует направлять пациентов к стоматологу для того, чтобы эффективнее помогать пациентам, решать проблему на ранней стадии, не дожидаясь усугубления состояния, давать пациентам выбор метода лечения, следовать мировым стандартам и этим повышать свой профессионализм и сомнологического сообщества в целом, а также для того, чтобы получать новых пациентов, которые придут на консультацию и исследование сна после скрининга в стоматологии. Зачем же стоматологу лечить апноэ и храп? Особенно, когда можно прекрасно зарабатывать, устанавливая импланты и виниры. Все же мы врачи, и ни один стоматолог не пропустит вот такое поражение. Это рак полости рта. Почему мы обращаем на него внимание? Потому что это может быть смертельно для пациента, а мы заботимся о нем. И для того, чтобы предотвратить летальный исход заболевания, необходимо провести раннее скрининговое исследование. Однако и обструктивное апноэ сна может быть смертельно для пациента. Так, более 30% страдающих тяжелым апноэ подвергается риску внезапной смерти. Второй причиной, по которой мы обязательно обратим внимание на подобное поражение, является то, что оно находится в полости рта, там, где мы работаем. Однако в полости рта находятся и признаки, указывающие на высокий риск апноэ: длинное мягкое небо, увеличенный язык и гипертрофия миндалин. При этом распространенность рака полости рта составляет 0,07% у мужчин и 0,02% у женщин, в то время как распространенность апноэ сна достигает 14% у мужчин и 5% у женщин. Представляете, сколько пациентов с апноэ можно пропустить, если не обращать на это внимания? Уважаемые коллеги, апноэ сна находится в сфере ответственности стоматологов, так как мы те врачи, которые чаще всего заглядывают в рот пациентам. Кроме этого, есть и другие причины, по которым стоматолог должен быть заинтересован в лечении апноэ сна и храпа. Прежде всего, это профилактика стоматологических заболеваний, таких как повышенная стираемость зубов, некариозное поражение, а именно апфракции, дисфункции височно-нижнечелюстного сустава, которые могут развиваться вследствие непроизвольного сжатия или скрежетания зубами во время микропробуждений, вызванных остановками дыхания во сне. По некоторым исследованиям, пародонтит имеет связь с апноэ сна, и у лиц с остановками дыхания больше глубина пародонтальных карманов. Также остановки дыхания во сне нередко сопровождаются гастроэзофагеальным рефлюксом, в результате чего в полости рта может снижаться pH, что приводит к деминерализации эмали. Таким образом, устранение у пациента апноэ сна можно снизить риск некоторых стоматологических заболеваний. Для большинства докторов немаловажно видеть результат своей работы и получать положительные эмоции от того, что помог своему пациенту. Вы не представляете, как мотивирует, когда пациент не только доволен своей улыбкой и здоровыми зубами, но и говорит, что вы его спасли от развода, вернули здоровый сон и повысили продуктивность, а еще избавили от частого ночного мочеиспускания. Новая услуга лечения апноэ сна и храпа капами привлечет новых пациентов. И вероятно, что пациент, пришедший избавиться от храпа, захочет сделать чистку, поставить пломбу, коронку или имплант. Также стоматологическая медицина сна позволит вам отвлечься от лечения зубов и разнообразить свою практику. Будет интереснее. Таким образом, если стоматологи и сомнологи откроются для новых знаний и наладят сотрудничество между собой, от этого выиграют все, а самое главное – пациент. Как стоматолог может помочь пациенту с апноэ сна и храпом? В первую очередь, стоматолог может и должен выявить пациентов с высоким риском апноэ. Для этого достаточно выполнить 3 очень простых этапа – анкетирование, опрос и осмотр. Как это сделать, мы разберем чуть позже. При выявлении риска апноэ нужно отправить пациента на консультацию к сомнологу. Помимо скрининга, стоматолог может лечить обструктивное апноэ сна и храп с помощью внутриротовых устройств, выдвигающих нижнюю челюсть. По слепкам, которые делает стоматолог, изготавливают вот такие капы. Задача капы – выдвинуть нижнюю челюсть пациента во время сна и расширить дыхательные пути. Какими знаниями и навыками должен обладать стоматолог для лечения апноэ сна и храпа?
Чтобы полноценно и независимо принимать пациентов с апноэ сна, стоматолог должен иметь необходимую квалификацию, а именно пройти как минимум 25 часов сертифицированного дополнительного образования по медицине сна. То есть стоматологу нужно иметь большой багаж компетенций, находящихся за рамками стоматологии. Необходимо знать о синдроме обструктивного апноэ сна, распространенности, факторах риска, классификациях, клинике, осложнениях, способах скрининга, методах диагностики и лечения. Также стоматолог должен знать о стоматологическом лечении нарушений дыхания во сне, клинических признаках, указывающих на высокую вероятность наличия апноэ, показаниях и противопоказаниях к лечению капами, механизме их действия, типах внутриротовых устройств и их особенностях, принципах выбора их дизайна, методах определения терапевтической позиции нижней челюсти, тактики лечения и взаимодействия с другими специалистами, осложнениями и побочными действиями, а также способами их устранения. Даже перечислить все трудно. В США есть годичные и двухгодичные программы по типу ординатуры, где это изучают. У меня была годичная. В России получить все эти знания затруднительно, и для того, чтобы способствовать развитию стоматологической медицины сна в нашей стране, мне бы хотелось предложить формат наставничества, при котором стоматолог, обладая минимальным, но достаточным набором знаний и навыков, при условии тесной коммуникации с квалифицированным экспертом, может начать помогать пациентам с апноэ и храпом, постепенно приумножая свои знания и опыт. При таком формате наставник при помощи современных средств связи может помочь на любом этапе, за исключением тех, для выполнения которых нужны руки. Для этого стоматологу минимально необходимо разбираться в строении, функции и патологиях височно-нижнечелюстных суставов, знать точки прикрепления жевательных мышц и их функции. Помимо знаний, стоматолог должен уметь исследовать височно-нижнечелюстные суставы и жевательные мышцы, делать клинические фотографии, снимать слепки и регистрировать прикус, накладывать съемные ортодонтические и ортопедические конструкции. Таким образом, если стоматолог обладает минимальным набором компетенций, мы можем помочь ему начать свой путь в стоматологической медицине сна. Чтобы стоматологу успешно заниматься медициной сна и применять внутриротовые устройства, нужно четко знать алгоритм стоматологического лечения синдрома обструктивного апноэ сна и храпа. Возможны два варианта. Первый, когда у пациента еще не установлен диагноз, и второй, когда нарушения дыхания во сне диагностированы сомнологом, и пациент пришел целенаправленно на консультацию по поводу капы. В первом случае стоматологу нужно провести скрининг, состоящий из анкетирования, опроса и осмотра. На первом этапе используют анкеты, например, STOP-BANG и шкалу сонливости Эпфорд. По результатам первой определяют риск наличия обструктивного апноэ сна, а по уровню сонливости судят о выраженности клинических проявлений этого заболевания. Следующим этапом стоматологу следует выяснить, есть ли у пациента жалобы, характерные для синдрома обструктивного апноэ сна, такие как храп, остановки дыхания во сне, частые ночные пробуждения, неосвежающий сон, сонливость днем, и это не полный список. На последнем этапе стоматологу необходимо в полости рта выявить клинические признаки, указывающие на высокий риск апноэ. Нужно определить степень визуализации ротоглотки по малампате. Сравниваем то, что мы видим в полости рта, с классификацией. Тут визуализируется только твердое небо, поэтому это 4 класс. Производим оценку миндалин. Здесь они немного выступают за небные дужки. Язычка и мягкого неба. Я бы сказал, что язычок и небо средней длины. И смотрим на размер языка. А вот язык увеличен, так как его спинка располагается значительно выше жевательной поверхности нижних зубов. При выявлении риска апноэ по анкетам, наличии характерных жалоб и клинических признаков, стоматологу нужно отправить пациента к сомнологу на консультацию. Сомнолог проведет консультацию и при необходимости назначит исследование сна, полисомнографию, кардиореспираторный мониторинг или сомнографию. После установления диагноза сомнолог определит оптимальные методы лечения. И если основным или одним из рекомендуемых будет капа, то пациент будет направлен снова к стоматологу. А это второй вариант алгоритма, когда пациент приходит к стоматологу на консультацию уже с диагнозом неосложненный храп или синдром обструктивного апноэ сна. В этом случае стоматолог оценивает возможность лечения внутриротовыми устройствами. Если говорить просто, нужно решить, изготавливать пациенту капу или нет.
Врачу необходимо детально изучить стоматологический статус пациента и заполнить протокол первичного пациента, в котором должны быть отражены жалобы, анамнез заболевания, антропометрические данные, результаты исследования жевательных мышц и височно-нижнечелюстных суставов. Также необходимо сделать клинические фотографии согласно фотопротоколу. Это позволит зафиксировать исходное состояние стоматологического статуса, состояние зубов, прикуса и мягких тканей. Стоматологу необходимо изучить результаты исследования сна, так как это один из ключевых факторов для принятия решения. После чего сопоставить все имеющиеся данные и сделать вывод о целесообразности лечения внутриротовыми устройствами. Этот этап требует определенных знаний и опыта в медицине сна. Если квалификация пока недостаточна, то врач может получить помощь наставника, поделившись с ним необходимой клинической информацией. Если принимается решение, что КАПа будет оптимальным методом лечения, и пациент готов на это, необходимо выбрать конструкцию КАПы. Для этого сопоставляют клинические особенности зубочелюстной системы с характеристиками доступных для изготовления КАП. После этого врач снимает слепки с верхней и нижней челюсти пациента силиконовой массой или проводит интраоральное сканирование. Одним из самых важных и ответственных этапов является определение терапевтического положения нижней челюсти, то есть такого положения, в котором челюсть будет удерживаться КАПой. Это положение должно быть эффективным, то есть иметь достаточное выдвижение, чтобы расширить дыхательные пути, комфортным, чтобы пациент не испытывал дискомфорт от чрезмерного растяжения мышц, и безопасным, учитывающим состояние височно-нижнечелюстных суставов и жевательных мышц. Этот этап определенно требует опыта или рекомендаций квалифицированного специалиста, которые можно получить, если предоставить необходимые клинические данные. Далее слепки или сканы отправляются изготовителю, где в течение нескольких недель изготавливается КАПа и отправляется обратно доктору. После получения КАПы стоматолог приглашает пациента на прием и примеряет ему КАПу. При необходимости регулирует плотность ее удержания на зубах и проверяет настройки. В конце приема дает рекомендации по использованию и уходу. После этого остается проводить контрольные осмотры с регулировкой КАПы и при необходимости направить пациента к сомнологу для исследования сна с целью оценить эффективность КАПы. Вот так выглядит весь процесс лечения КАПами синдрома обструктивного апноэ сна и храпа. В целом нет ничего сложного, но естественно существует много нюансов, и мне бы сразу хотелось предостеречь от ошибок и рассказать, что не следует делать стоматологу. Нельзя диагностировать обструктивное апноэ сна и храп. Установление диагноза – прерогатива сомнолога и лежит за рамками компетенций стоматологов. Нельзя начинать лечение внутриротовыми устройствами без диагноза. Не стоит единолично принимать решение об оптимальном методе лечения. Ведь задача стоматолога – оценить целесообразность и прогноз использования КАПы, но не определять, что будет лучше для пациента – КАПа, СИПАП или хирургия. Не рекомендуется работать независимо от сомнолога и лор-врача, так как апноэ сна не та проблема, которую может решить лишь стоматолог. Обязательно необходим комплексный подход. В заключение хочется сказать, что в нашем арсенале есть все необходимое, чтобы эффективно помогать пациентам с синдромом обструктивного апноэ сна и храпом. И даже расстояние теперь не помеха. Дело только за желанием. Стоматологов учиться новому и сомнологов доверять им своих пациентов. Спасибо за внимание.